Вже тиждень триває проект Незручність запитання кандидатам, тому варто підбити підсумки. Активність херсонців насправді вражає, бажаючих поспілкуватися, хоча б з екрану телевізора з кандидатами на посаду мера, не стає менше. Більшість кандидатів також недовго роздумуючи, відгукнулися на такий формат спілкування зі своїми виборцями. Першою на запитання людей відповідала Альона Ротова. Рота Валера, вы не вы сможете выдержать такую конкуренцию на этих выборах? Потому что сейчас кандидаты сильные, женщина сейчас это очень редкостная в, в нашем политике, тем более в Херсоне. Политика не мужское дело, политика это политика. А заниматься политикой нужно профессионалам. Иду я не в политику на самом деле. Потому что должность городского головы это ничего не связанное с политикой. Это, наверное, умение хозяйствовать правильно в городе, быть рачительным, нормальным хозяином. Если говорить по правде, то из всех представленных, как вы называете, политиков, сегодня хозяйственников-то и нет. Я не боюсь конкуренции с мужчинами, потому что настоящих мужиков рядом в этой конкурентной группе нет ни единого. В нашем городе Херсоне очень много очаровательных, молодых, пожилых, уже от жизни уставших мужчин, которые могли бы конкурировать не только с Владимиром Васильевичем и с группой его поддержки. Но, к сожалению, они не выставили себя в качестве кандидатов. Поэтому это вынуждена сделать я. І, хоча й більшість херсонців, не приховуючи свого обурення, заявляючи вибори їх м'яко кажучи, вже дістали, все одно говорили про свою небайдужість до тих, хто хоче стати господарем в місті. Зазвичай цікавились особистим життям кандидатів. Гірін, ви на всіх бікбордах, зі своєю сім'єю, ви не боїтеся показувати. Я вважаю, що нормальний чоловік, нормальний мужчина, він живе повноцінною жизнь. Если человек руководитель, и он берется, хочет взяться за управление таким масштабом, как город, а народ должен казать ему доверие, то человек должен доказать народу, что он человек достойный. Одно из примеров, это не только деловые качества мои, которые я сегодня обладаю, управляя промышленным предприятием, когда начала рабочую деятельность свою, с простого рабочего, потом мастером настройки, достиг определенных успехов. Но вторая половина моей жизни это моя семья, это мои дети, это моя надежда, это моя любовь, это моя супруга. И, естественно, я получаю огромное удовольствие от общения с своей семьей. Я не стесняюсь это показывать, рассказывать. А если кто-то и позавидует, то я надеюсь, что хорошей завистью, доброй завистью, а не плохой. Алена Ротова, кто в семье главный? Вы или муж? Оба. Достаточно самостоятельные, главные. Знаете, спустя 30 лет, а мы вместе 30 лет, вот 7 октября этого года будет 30 лет, как мы познакомились, как мы вместе. А это уже срок, знаете, достаточно серьезный. Мы уже давно не обращаем друг на друга внимания. Мы такие, какие мы есть. Вот он такой, а я такая. Поэтому мы только дополняем, помогаем друг другу, прощаем уже очень многое, потому что время ссор, оно прошло, оно уже давно, это первое десятилетие. Дорогий совет, кто пройдет первое десятилетие, то, наверное, уже дальше проще. Чимало херсонців цікавилися перед образом кандидатів. Владлен Герин. Вы внешне стараетесь быть похожи на Тегибко. Почему же вы тогда идете не от него политической силы, а от другой? Вы знаете, от того, что я похож визуально, действительно, вот Сергей Тегибко мне нравится, симпатизирует как человек прогрессивный. Человек, который смотрит будущее, применяет законы науки, а не словесные обороты только. Почему мы не в одной партии? Ну, потому что представляет эту партию в Херсоне Поливка, а Поливка это является близким другом Владимира Сальда. Естественно, меня в эту партию никто не пригласил. Тем не менее, ко мне обратилось опять партий. Я не буду озвучивать, какие партии, но я поднял устав каждой партии, прочитал внимательно устав каждой партии, что меня задело вот в союзе левых сил. В моей программе я неоднократно озвучиваю и очень много буду уделять внимание социальной защите населения. Уровень жизни у населения сегодня низкий. Вы видите, опять поднялись цены на продукты, на бензин, на все что угодно. Даже коммунальные уже услуги поднялись. Людям сегодня везде население города говорит не о политике, и население говорит, как выжить, как купить картошку, хлеб, лук и тому подобное. Людям не, уже не до одежды даже, не до ремонта в доме. А в социальной программе Союза левых сил, ну, наверное, 60% программы это социальная защита населения, здравоохранение, образование, культура, спорт, пожилые люди, внимание дети инвалиды, дети сироты, огромное социальное внимание спорту, привлечение, привлечение детей в спорт, привлечение детей в культуру возврат к той культуре, которая когда-то был в советское время, когда мы дети уважали старших, старшее поколение. Вот для меня это знаково. Когда я приехал в Киев, встретился с Василием Волгой, а они действительно сами выходили на меня. Вы знаете, мы проговорили 3,5-4 часа, ощущение было, что мы 20 минут беседуем. Василий Волгов все время говорил не о захвате власти, не о приходе к власти. А цель его беседы была основная, что как только мы придем к управлению страны, мы обязательно создадим максимальные условия для жизни людей, социальные условия, рабочие места. Андрей Ревтов, очень похож на проповедника. С чем связан ваш э, образ? Я действительно в свое время заканчивал э, одно из моих образований. У меня несколько высших образований. Одно из них – это я заканчивал Киевскую богословскую семинарию. Я был священнослужителем, э, преподавал в семинариях. У меня есть степень доктора богословских наук. И я писал и различные, в том числе, труды по богословию, издавал книги. Поэтому и на бигбордах, и везде, где, я, где меня люди видят, Наверное, это бросается в глаза и по внешнему обличу, и по названию партии Христианско-демократический союз, что я в данном случае представляю 82% населения города Херсона, которые отождествляют себя с христианами, так как это говорит официальная статистика. Поэтому и партия Христианско-демократический союз это для меня не просто название партии, а действительно партия, которая построена на этой, на этой идеологии. И моя жизнь, и мои действия опираются, конечно же, на Библию. Когда я э, шел в политику, то собирался Синод, собирался священнический собор, которые благословляли меня на это служение, если можно так назвать, на эту работу. В данном случае я уже не несу активного э, служения как священник, потому что я понимаю, что совмещать политику и чистую проповедь. Библии, служение в церкви очень тяжело. Но я считаю, что церковь и христиане сами по себе должны быть самыми активными участниками тех или иных выбор, выборчих процессов, потому что это те люди, которые действительно знают, что такое хорошо, что такое плохо и на чем должна в идеале строиться политика. Я говорю о библейских, о общецеловеческих ценностях. Як з'ясувалося, чимало людей слідкують за політичним життям Херсона, підтвердженням цього стали конкретні запитання одному з кандидатів. Борис Віталійович, ви вже були губернатором, зараз балотуєтесь на пост мера. Це ж більш низький рівень. Зачем? я хочу показати на прикладі п'яти років в Херсоні, як я це показував на посаді голови Херсонської адміністрації. Що питання програми розвитку, система ефективного управління може бути реалізована в місті Херсоні в обласному центрі. Я знаю, як це зробити, я буду забезпечувати політику розвитку і питання не в коштах. Я вдвічі знаю, як збільшити бюджет міста Херсона і вирішити всі ті питання, які сьогодні турбують мешканці обласного центру. Пелює людей і велика кількість маловідомих, а то й взагалі незнайомих персон, які вирішили позмагатися за крісло мера Олег Іванович. технічним кандидатом? Скажіть, будь ласка, -як, як може бути технічний кандидат, який выдвинут от від Комуністської партії України, который представляет інтереси большинства народа? Технічний кандидат йде от бізнесмена якого либо від власних структур. которые управляют городом, страной, для того, чтобы растянуть голоса, чтобы запутать людей в ситуации. Юрий Волошин, здесь интересуется, вы живете в Ивано-Франковске, почему вы хотите стать мэром нашего города? Я тут, по-перше, будував об'єкти, знаю це місто, знаю його проблеми. І, в принципі, рахую, що у цього міста є дуже великі рентні переваги, які дозволять йому створити нові промислові об'єкти і реконструювати це місто. Для реконструкції міста потрібно 35 мільярдів гривень. В бюджеті максимум у нас є 50-100 мільйонів. І то, виходить, для того, щоб реконструювати Херсон, потрібно 350 років. варто наголосити, що чимало запитань від фресонців лишилися без відповіді. Принаймні, поки що. Владимир Васильевич, а когда будет вестись нормальная борьба с бродячими собаками? Семечев горек. вы молодой, как мой сын. Скажите, пожалуйста, влияет ли на ваш, на ваш выбор, на ваш политический взгляд, ваши родители? Владимир Сальдо, вы уже 8 лет на посту, не пора ли вам отдать ее место другому? Товариш Путілов аніби ті слівиті на дірдібати з товаришем Гірним. Андрій Потілова це правда, що ви займаєтесь от чорним піаром? Панове кандидати, запитань від активних херсонців не стає менше, і кожен сподівається отримати відповідь. Тож не зволікайте. Телеканал Херсон Плюс із задоволенням виступить посередником між вами та громадою.